Решил мужик избавиться от кота жены. Посадил его в мешок и отвез на 10 километров от дома. Приезжает домой, кот на крылечке сидит, довольный. В следующий раз мужик отвез кота на 15 километров. И опять та же история. Мужик разозлился, взял кота, сел в машину, проехал 15 километров прямо, 10 километров налево и 12 километров направо. Спустя час мужик звонит жене. Алло, кот дома? Да, а что? Дай этой скотине трубку, я заблудился. Купила себе сережки в виде комаров. Прикольные такие. Сегодня уже 2 раза от друзей получила по уху.